Там, кажется, камин потух. Блин, да. Там есть еще что подкинуть? О, кинь мне палку. Нет. Нет, я не это имел в виду. Ты мог сказать полено. А ты сказал палка. Да она слишком маленькая для полена. Пожалуйста, мы дружим 8 лет. Ты прекрасно знаешь правила. Я буду драться. Ты будешь драться? Да. Еще один шаг, и я тебе въебу, клянусь. Ну давай. Давай. Ёбни меня. Я не поняла, он типа расстроился, потому что не смог разжечь камин?